i <laughs> Тужна і дрова про здоров'я. Енергія на весь день це запорука гарного настрою. Друзі, фітнес і здорово і здорово. Трегулярні заняття спортом подовжують життя, принаймні так вважають японці, Щонайменше половина жителів цієї країни щодня намагаються робити, хоча б мінімальні фізичні вправи. Тож не дивно, що середня тривалість життя у японців найдовше у світі, а це 80 років. Але фітнес корисний не для всіх. Лікарі радять відмовитись від будь-яких фізичних навантажень. Людям із серйозними захворюваннями, наприклад, хребта, високим тиском, астмою та слабким серцем тощо, а ще не варто займатися аеробікою та фізкультурою під час вірусних захворювань, таких як простуда чи грип, адже э, перевантаження організму виснажує серце та імунну систему. Фітнес-тренер Ксенія Литвинова. Доброго ранку вам. От, в чому взагалі, особливість от саме дотримання певних фізичних навантажень для от, кожного для там, 30 років, для 50 років і там, угу. тим, кому вже за 60? Ну, начинаем с того, что с 20 до 30 и даже до 35 э, женщины могут делать абсолютно все, любые направления, которые им нравятся, любые виды занятий для них будут в широком спектре и доступны, и, э, скажем так, по организму они будут влиять хорошо, ну и по выносливости тоже. То есть, в общем, что нравится, то и делать. Начиная с 35 и ближе к 40 и дальше до 45, там, где идут серьезные гормональные какие-то изменения, то нужно уже выбирать те направления, которые будут хорошо работать на укрепление мышц спины, суставов, но в общем-то больше силовой направленности, только не с какими-то весами, да, тренажерный зал со штангой приседать, например, но с своим весом, функциональные. Также танцы, йога, а пилатес. Потому что э, работа на кардиосистеме уже является не так э, важной, как укрепление наших связок. Угу. Потому что в будущем, когда нам будет 45-50, ну, 60, как вы сказали, да, то нужно особое внимание обращать на суставы колена, на голеностоп, на наш позвоночник, который должен быть идеально. И не то, что здоровым, он должен быть сильным, подготовленным mm -hmm. к тому, что дальше будут, допустим, сложно делать какие-то упражнения, даже приседания. То есть это уже совсем инший вид совсем инший подход? Но мы выходим в другую, скажем, категорию. Не другой, то есть это не другой подход, но другая категория нагрузки. Она mm -hmm. будет менее интенсивной, она будет более, как я говорю, умной, думающей, угу. да, люди в этом возрасте они обычно чувствуют уже себя они чувствуют свое тело, они понимают, что не делать. То есть осознанность. Приходит осознанность. В 20 ее нету, а в 45-50 она уже осознанно да, делает какие-то упражнения. Ну и плюс к тому, что нужно работать на то, что мы должны заставлять себя больше двигаться, потому что с возрастом зачастую женщины меньше двигаются. Ну, по опыту, да, и это так сложилось. Поэтому чем больше мы будем двигаться, пусть mm -hmm. это будет небольшая нагрузка, там, но ну, ежедневная, даже та же зарядка, mm -hmm. как мы уже говорили, то это уже будет полезно и, собственно, здорово для всего тела. А вот сейчас. Что касается продолжительности, опять же, там 35, роков, 45, там и дальше уже тем, кому 60 и за 60. Сколько раз в треба нужно заниматься и сколько это мало? Мое личное убеждение и 20-летний опыт мне говорят о том, что э, люди, которые занимались до этого, они не должны. Очень так на большое количество уменьшать количество занятий. Угу. Да? То есть, если она занималась 3-4 раза в неделю, она должна оставить этот же режим. Если она занималась до часа, она должна оставить этот же режим. Просто э, будут упражнения менее интенсивные, будут паузы отдыха больше, да, чем были, допустим, в каком-то раннем возрасте. А сама интенсив, сама длительность и количество занятий должна остаться прежней. Это по опыту я вам говорю. Конечно, те, кто не занимались до этого, и могут влиться, например, никогда не поздно, да, пойти к косметологу или прийти в тренажерный зал или заняться там, тренировками, начиная с нуля, то начать нужно, конечно, с 15-20 минут. А лучше с самой зарядки. Вот зарядку начал одеть каждый день, ну и потом уже добавляем, доводим что-то, какую-то ходьбу добавляем. Плавание, например, ежедневное. От дякую, Ксенія. Ну от першу теоретичну частину ми прийшли. Але найкраще це, звичайно, на практиці все пояснити, розповісти. От зараз, через паузу, у нас унікальні дві гості, наші моделі, на яких зараз Ксенія Литвинова все покаже на практиці, і ви будете знати, як далі займатися залежно від вашого віку. І у нас в гостях фітнес тренер Ксенія Литвинова. І як я й казала, у нас сьогодні унікальні гості. Ми запрошуємо Марію Островську, переможницю призерку чемпіонатів світу та Європи з бігу на 100 кілометрів, 12-годинного бігу, гірських марафонів, міжнародних змагань з багатоденного бігу, 10 марафонів за 10 днів, діюча рекордсменка України з бігу на 100 кілометрів та 12 годинного бігу. Бігу Запрошуємо. 62 роки. Щодня бігає 15 кілометрів, і дочка Анаста. Сиия Островская, 32 года, тоже занимается спортом. Ради бачить вас у снеданку. Вот же Ксения, будь ласка, с кого э, показывать и ну, Начнем с более молодых, да? Настя, 32 года, и вот упражнения, которые являются, в общем-то, основными, да, их очень много. Их нельзя показать за 5 минут, но все-таки Настя начнет уже без разминки, да, базовые упражнения, которые должны делать ежедневно все 30-летние, ну и выше. Настенька, приседания, выпады. Поворачивайся вот сюда, чтобы тебя видели. Приседания мы выполняем в разных вариациях. Все, поехали. У нас обычное приседание. У него выпады делаем. Приседание выпады под углом 90 градусов. То есть сразу показываю два упражнения, uh -huh. чтобы время сокращать. Да? И напоминаю, что угол 90 градусов в колене мы выполняем по 20 раз минимум, а то можно и больше. Это хорошо укрепляет мышцы ягодиц, бедер, пресса. То есть мы убиваем много-много всех, скажем так, мышц да, и тренируем наши красивые ягодицы хорошо. Поменяли ногу, вторую ногу делать мы не будем. Ложимся на спину. Можно ложиться как удобно. Еще одно упражнение, оно очень любимое женщины. Поднимаем таз лежа, зажимаем ягодицы вверх. Да, и зажимаем вверх. А насколько количество нужно делать, да? Чи, большинство спрашивают. Чем больше, тем лучше. Можно до 100. повторений делать это упражнение, если вы ощущаете ягодицы, если вы не халтурите. Потому что, когда вы поднимаете и зажимаете, вы должны чувствовать легкое жжение в ягодице. Для 30-ти да. роков, сколько мает тревать тренирование и как час? Ну, час это минимум. Без час Минимум уже для такого века. Без разминки. А мы Смотрим. можем усложнить, добавить внутреннюю поверхность. Зажимаем колени на весу. Зажимаем и Полностью опускаем. Зажимаем, делаем паузу и полностью выпускаем. То есть здесь тоже до 30 повторений вы можете спокойно делать. Обязательно используем упражнение на пресс. Это уголок, колено-локоть. Да. И меняем. Сколько делаем? Ну, не больше 30, потому что упражнение на пресс, как и другие мышцы, как У -у -у. я уже говорила, они требуют проработки не ежедневной, а три раза в неделю, но очень эффективной и качественно. И по три подхода, напомню, так? Конечно. Вторую ногу, Настя, покажи. На выдохе тянемся локтем к колену. Да, проходим мышцы пресса, мышцы бедра. И обязательно используем упражнение для спины, для осанки. Это лодочка. Разворачиваемся на живот. Или звездочка ее называют. Взлетаем наверх, зажимаем ягодицы, расслабляем мышцы шеи, да, и стоим. Вот э, можно стоять, смотреть телевизор, например, да, снеданок. И вот в таком положении где-то минуту-полторы полторы. можно стоять и качественно выполнять нагрузку. И на спину, и на бедра, и на ягодицы. То есть чем больше, тем лучше. Угу. Настя, отдыхай. Это вот такі чотири самых эффективных, самых простых упражні. Вот, от після 30, після 35, в принципі, можна будь-які навантаження давати. А от зараз, от Марія, Марія Островська, 62 роки. Я знаю, що ви не приховуєте свій вік 15 кілометрів щодня. Ну, зараз давайте продемонструємо, що для жінок такого віку, які вправи треба робити, але треба знову ж таки е, зробити акцент на, на тому, що це радше виключення, тому що ви професійна спортсменка. Да. А для тих, от кто занимается спортом. А таких и, немало. И... Таких немало, поэтому я думаю, что очень хорошо, что мы их показываем, что люди это видят, потому что 50-60 это не, не является тем возрастом, когда надо уже прекращать заниматься. И вот Мария тому пример. Она мама четверых детей, подходим, Маша. Бегала она даже беременная до 5 месяцев марафон 42 километра. Вытягиваемся вперед. Да. На выдох. И в этом возрасте у нас очень важно включать упражнения на растяжку. Очень важно развивать гибкость, потому что каждый сустав, каждая мышца нуждается в этом. И выполняем, ну, Маша может до 30, но обычно рекомендую до 15, этого достаточно. Последний раз отдыхаем. Ставим ноги пошире, выполняем мельницу, ту, которую делали все в школе. Ну, а Маша как разминка использует. А, и поехали. Обратите внимание на положение спины и корпуса у Марии, оно идеально. Не каждая женщина в 30 это сделает и в 25 с вот таким разворотом. Выполняем еще. Угу. Самое важное не ускоряться. Выполняем медленно, в комфортном темпе. Еще 6 раз делаем, 5, да. 4, 3, 2. Ну и вытягиваемся вниз. Маш, вытягиваемся вниз. Да, обратить, обратите, обратите прошление... внимание на ладошки. Они стоят практически на полу. Это один из тестов на гибкость у детей и взрослых. Ну вот у Маши, он, да, в ладони стоят, не говоря ни о пальцах, некоторые не достают, да. У Маши лежат ладоницы. Это говорит о том, что у нее идеальная, так скажем, так, гибкость поясницы, позвоночника, ну и тазобедренных. Но это все таки упражнение для тех, кто занимается, всю нет, жизнь занимается нет, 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 нет. Это обычная зарядка, когда люди начинают что-либо делать. Утром самое обычное. Обязательно суставы, да, суставная гимнастика является очень важной. Особенно для людей, которые 50+, плюс, должны не забывать это. Многие забывают. Угу. Хорошо. И колени. Это те важные суставные зоны, которые нужно обязательно размять и в другую сторону. То есть я так понимаю, вот каждое утро нужно начинать именно с такой именно разминки. Именно с такой разминки. Все суглобы, угу. растяжечки, чтобы не было потом травмы, чтобы не подворачивались ноги и так далее. Да, Маша, и ложимся на позицию планки. Ну вот позиция планки всегда вызывает споры у возраста 50+. Но опять же, обратите внимание, как стоит Маша. Стоит идеально. Тянула живот. У нее здесь, конечно, колоссальный пресс. Если его показать, то кубики здесь присутствуют, наверное, все 8. Да, она напрягла ягодицы. У нее дыхание ровное, ягодицы напряжены. Абсолютно для тех, кто делает это впервые, рекомендую стать на коленки. Маша становится на коленке. Да, и продолжаем держать планку. И обязательно где-то 20-30 секунд постояла, отдохнула, потянулась. Угу. Встаем. Да. Хорошо. Делаем вдох. Думаю, что больше на разминку сдавать не стоит. Выдох. И обязательно замочек потянули мышцы спины. Угу. То есть не забывайте за такие элементарные упражнения, потому что они как раз в возрасте таком очень важны, являются самыми важными. И казалось бы, что они легкие на выполнение, на самом деле они очень эффективные. И расслабились. Ну, этого достаточно. Я, я просто хочу сказать, что не у всех такая фигура, как у Марии в 62, не у всех такая в 30. Сколько? Четверо у вас детей или сколько? Четверо. Четверо детей. И вот такая фигура в 62. Фантастика. В 45 вы четвертого ребенка родили. Да? 42. 42. І вона бігала при этом марафон. На якому Это... місяці бігали? На п'ятому змагання були. Змагання були на п'ятому місяці. Бігали марафон. Так. Ну опять же, для бреміних наших або людей, треба я не рекомендую цього делать, У нас за третього місяця покой. Бо у вас прес був хороший і нічого не було видно. І нічого не було видно. Фантастика. Я до речі, супроводжувала маму під час цих міжнародних змагань, і дуже часто ми так в парі працювали. І дійсно живота абсолютно не було помітно. Настільки був сильний прес на п'ятий місяць. От бачите, якщо займатися регулярно спортом, то можна і велику кількість дітей народити, мати величезну родину і мати прекрасну форму і здоровий організм. Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях була фітнес-тренер Ксенія Литвинова і е, е, Марія Островська, і донька е, Марія Островська і донька Анастасія Островська. Вам гарно дякуємо.